Всем привет! Помните, я делала видео на мою лошадку? Фиолетовую, с розовыми волосами. Сегодня у меня вторая лошадь! Розовая, с желтыми волосами. Это круто. Ко мне приезжали гости, и они подарили эту милую лошадку. Мне не хватает только синий. Пока скидка, надо брать. Что ж, у нее аксессуаров больше всех. Это нечестно по отношению к другим. Так, сейчас мы это дело раскроем. Естественно, коробочка мягкая. Рассказывать тут нечего. Так, сейчас мы опять этот ценник оторвем. Та лошадка у меня в деревне, поэтому я не... Могу вам показать на камеру. Я думаю, вы помните это видео. Хотя, может быть, вы его не смотрели и смотрите это первое. Тогда для вас это будет первая лошадь. А для остальных... А та будет вторая. Ну, как хотите, короче, смотрите. Не мое дело. Но лично я буду расставлять номера немножко по-другому. Собственно говоря, опять ей ценник. Как и обычно. Ничего не скажешь. Все круто. Ну вот, собственно говоря, я думаю, вы вспомнили. Вот эта лошадка. Давайте открывать. То есть тут легко можно этот скотч, который наклеен тут, вот так разорвать. И вот тут тоже так же. Тут. И получается так, да? Но момент. Сейчас мы ее вытащим. Мою лошадь. И еще одну красивую лошадь. Так, подиум мы опять-таки оставляем. Тот подиум у меня в деревне. Значит, этот мы тоже оставляем. Так, сейчас мы это дело... Сейчас мы это дело опада. Ну, она, естественно, такая же мягкая, с такой же, абсолютно такой же большой резинкой на голове. Ну, это более красивая, заметить хочу. То есть мне она больше нравится, чем та. Тут и прошивка, по-моему, получше. И тут вот Филли написано. Там тоже как бы написано, там вообще не видно. Там вообще тоже написано. То есть волосы такие прям мягенькие, хорошенькие. Так, давайте мы сейчас их сразу в косичку с вами, дорогие мои зрители. Сейчас мы их сразу в косичку, чтобы они нам не мешались. Так, сейчас мы прочитаем также. То есть ее так и зовут, как и ту, Бетти Куин. Ну, то я переименовала в Эмми Куин. Тогда это будут у меня сестры. Ну и хорошо, то, что это будут у меня сестры. Это даже лучше. Так, ладно. Сейчас вам просто вот такую сделаем помпуху. Так вот. И наконец них. Так вот. Так. Получается. Прическа тут более маленькая и более такая прочная. И более красивая. Тут ушек, вкладочек нету. Как ой! Как на той есть вкладочки для ушек специальные. Но тут она у нас получается вот так вот ушки у нее торчат. Поэтому ей не нужны тут вкладочки. Ушки. Так,
Ну и, естественно, спрятать мы нифига не можем. Нормально. Все окей, правильно. Все окей. Никогда не падай духом, потому что все окей. Итак, мы сейчас это положим вот на эту сторону. Так вот. Хотя бы так будет. Без прически. Такая вот лошадь, который хвост видит. Очень классная лошадь. Она тут самая популярная, как я вижу. Итак, сейчас мы раскроем наши аксессуары, которых у нее очень много. Итак, и пожалуйста, и вправду, и тут напишите, что это, резинка или кулон. Тут тоже это резина-кулон. Еще какая-то закручивалка. Может, это... это, как я понимаю, волосы закручивать. Круто. Такая очень прикольная заколочка, которая, в принципе, подойдет и мне. Нет, мне она плохо подходит. Так, ладно. Такая очень-очень красивая расчесочка. И опять этот резина-кулон. Так. А коробочки, собственно говоря, я не рассказала, да? Что ж. Вот сама Бетти Куин нарисована. Вот. Сама Бетти Куин, получается. Еще одна Бетти Куин. Фу, фантик. Ценник. Стоит она также 150 рублей. Значит, мы отлавливаем и ставим ее на наш пол. Типа я лошадь, завидуйте мне. Что ж, сейчас мы попробуем ее расчесать ее расчесочкой и заделать ей волосы. Вот эти вот резиночки я обязательно сохраню. И расчешем ее же расчесочкой. Кстати, очень хорошо расчесывается. Все-таки не совсем. Вот. Прям такая классная. То есть давайте попробуем ей сделаем вот это вот. Не пойми что. Или это все-таки заколочка. Так, и напишите в комментариях, закручивалка ли это, или это все-таки заколка. Наверное, это все-таки закручивалка. Но она нифига не закручивает. Так, ставим Бетти Куин. Еще одну. Обратно. Так, с этой гривой. Гривней. Так. Вот так. Вот так. И ложим все вот сюда. На бочок. Так. То есть за эту неделю у нас должна быть премьера. Не помню, говорила ли я в том видео, но будет фильм. Мультик. Может быть и не будет, ничего не обещаю, но будет обзор на игру. А какую? Вы узнаете в следующей серии. Итак, все вот это мы на выкидыш. Коробочку на выкидыш. Резиночку на выкидыш. Это большая резиночка. Это на выкидыш, это на выкидыш, на выкидыш. И все остальное тоже на выкидыш. Понял? Так, моя лошадка. Коробочку с мусором убираем. Фили, создавайте таких же хороших лошадок. Ну а всем остальным, кто купит такую же лошадку, как у меня, ставьте лайки.
Подписывайтесь на канал. И любите свои игрушки, как я свои. Всем пока!